Поэтому ваше мышление работает определенным образом. Сейчас ты видишь эту сторону моей руки, но не можешь увидеть эту. Если видишь эту, не увидишь ту. Такова природа твоего зрения, не так ли? Если ты услышал этот звук, в тот момент ты не слышал тишины. Все работает именно так. С помощью своих органов чувств ты видишь лишь малую часть. Из-за этого ваша логика в осколках. Логически прийти к какому-то конечному заключению —